Дорогие ветераны, труженики тыла, уважаемые октябрьцы, поздравляю вас с Днем Победы. Праздник 9 мая занимает особое место в наших сердцах. Бессмертный подвиг солдат вызывает чувство гордости и уважения. Великая Отечественная война стала тяжелейшим испытанием для нашей Родины. В каждом доме, в каждой семье до сих пор слышны отголоски этого общего горя и общего подвига. И неважно, где проходила линия фронта, на передовой, под сквальным огнем врага или в тылу, у станка без перерыва на отдых, пройдя через все трудности, военное поколение выстояло и победило. Низкий вам поклон, дорогие ветераны, труженики тыла, вечная память тем, кто уже не вернется с полей сражений. Сегодня в нашем районе проживает 29 ветеранов Великой Отечественной войны, 146 вдов и 352 труженика тыла, 5 детей Сталинграда. Дорогие ветераны, труженики тыла, боевой и трудовой путь, пройденный вами, это пример не только мужества и стойкости, но и всенародного сплочения и единения. Память о поколении победителей навсегда останется в наших сердцах. От всей души желаю крепкого здоровья, благополучия, любви, заботы и внимания. С праздником, с великой